Какой красивый вечер, правда, Оля? Да, Дима, закат сегодня особенно теплый. Мне нравится сидеть с тобой на этом старом диванчике. Я тоже люблю эти спокойные вечера. В саду тихо, только слышно, как поют птицы. Помнишь, как мы первый раз сидели здесь вместе? Конечно, после той дождливой прогулки. Ты тогда промокла, а я дал тебе свою куртку. Да, а потом мы долго смеялись под навесом. Я тогда понял, что хочу видеть тебя каждый день. Мне тоже было очень уютно с тобой. Иногда кажется, что это было совсем недавно. Прошло уже больше 5 лет, а я помню все. Время летит быстро, когда рядом любимый человек. Дима, а ты помнишь, как мы познакомились? Конечно, это было на дне рождения у Сергея. Я тогда боялась никого не узнать. А я заметил тебя сразу, ты улыбалась у окна. Ты подошел ко мне с чашкой чая, помнишь? Да, и спросил, из какого ты города? Я сказала, что из Самары, а ты из Воронежа. Мы тогда долго говорили про Волгу и детство. Мне понравилось, что ты был такой внимательный. Я просто не мог не слушать тебя. Ты всегда умел поддержать разговор. А ты всегда умела рассмешить меня. Смешные истории– моя слабость. А мое — чай с лимоном и твоя улыбка. Ты романтик, Дима. С тобой я стал таким. Я помню, как ты пригласил меня гулять по набережной. Да, тогда было уже прохладно, но ты не замерзла. Потому что твоя куртка была очень теплой. С тех пор этот вечер мой любимый. А мне нравятся наши вечера здесь, дома. Этот дом стал уютнее, когда ты переехала. Я люблю наш сад и эти клумбы с ромашками. Ты всегда знала, как ухаживать за цветами. Моя бабушка учила меня садоводству. Спасибо ей. Наш сад теперь самый красивый на улице. А ты помогаешь мне с поливом каждое утро. Это стало хорошей привычкой. Я люблю, когда мы вместе делаем что-то простое. А я люблю гулять с тобой по вечерам. Сегодня особенно тихо на улице. Соседи уже ушли домой, дети не играют. Можно услышать, как ветер шуршит в листьях. Лето подходит к концу, ночи становятся прохладнее. Скоро придется доставать пледы и пить горячий чай. Я не против, если рядом будешь ты. Ты всегда говоришь приятные слова. Я просто говорю то, что чувствую. А что ты чувствуешь сейчас? Я счастлив, что ты рядом со мной. И я счастлива, что у нас есть этот дом и сад. Ты помнишь, как мы выбирали этот дом? Да, мы смотрели много вариантов. Но этот понравился сразу. Уютный двор, лавочка. Я сразу увидела, как будем пить здесь чай по вечерам. Как здорово, что все получилось именно так. Я мечтала о таком доме с детства. А я мечтал о семье, где всегда тепло и светло. У нас получилось создать такой уголок. Да, мне здесь хорошо. Ты часто вспоминаешь свою семью в Воронеже? Да, иногда скучаю по родителям. Ты часто им звонишь, это хорошо. Они всегда спрашивают о тебе и нашем саде. Передавай им привет от меня. Обязательно, они тебя любят. А твоя мама готовит вкусные пироги. Ты тоже прекрасно готовишь, Оля. Но твой борщ всегда лучше моего. Спасибо, это бабушкин рецепт.
Осенью можно будет сварить борщ из наших овощей. Урожай в этом году хороший, много свеклы и моркови. Помидоры тоже поспели, салат будет свежий. Я рад, что мы вместе ухаживали за огородом. Это сближает, когда делаешь что-то вместе. Да, и даже простая работа становится приятной. Ты любишь смотреть на звезды вечером? Очень, особенно в августе, когда падают метеоры. Сегодня небо ясное, можно увидеть большую медведицу. Давай посмотрим на звезды после чая. Давай, я возьму плед, чтобы не мерзнуть. Отлично. А потом расскажешь мне сказку на ночь. Как в детстве, хорошо расскажу. Ты всегда умела рассказывать интересные истории, А ты всегда слушаешь внимательно. потому что твой голос для меня — музыка. Спасибо, Дима, ты умеешь делать комплименты. Я люблю радовать тебя. Помнишь, как мы катались на велосипедах весной? Да, было весело, особенно когда ты чуть не упала. Ты меня тогда поймал, было смешно. Я всегда рядом, если тебе нужна помощь. Спасибо, я это очень ценю. Ты мой лучший друг и любимая женщина. Ты тоже для меня самый близкий человек. Я рад, что мы встретились именно тогда, у Сергея. Я иногда думаю, что это была судьба. Иногда судьба помогает тем, кто верит в любовь. Я верю в нашу любовь, Дима. Я тоже, Оля. В этом доме всегда будет тепло, если мы вместе. А лавочка перед домом — наш маленький островок. Каждый вечер здесь, как праздник. Особенно летом, когда долго светло. Осенью будем пить чай с медом и смотреть на дождь. И рассказывать друг другу истории. Ты помнишь свой первый приезд в Самару? Да, тогда я впервые увидел Волгу. Мы гуляли по набережной и ели мороженое. А потом пошел дождь, и мы спрятались под деревом. Такая простая радость, но так приятно вспоминать. С тобой даже дождь кажется теплым. Спасибо, дорогой. Спасибо тебе за все, Оля. Ты когда-нибудь думал о будущем? Конечно, я хочу, чтобы мы были вместе всегда. Я тоже этого хочу. Может, в следующем году посадим яблоню? Отличная идея. Яблоки свои. Это здорово. А еще хочу построить маленькую беседку в саду. Будем пить чай там летом и читать книги. Ты любишь читать по вечерам? Да, особенно стихи Ахматовой и Есенина. Ты иногда читаешь вслух, и мне нравится слушать. Я могу сегодня прочитать тебе что-нибудь? С удовольствием. Пусть этот вечер будет особенным. Каждый вечер с тобой особенный для меня. Ты делаешь меня счастливым, Оля. А ты меня. Смотри, на небе уже появились первые звезды. Как красиво. Давай загадаем желание. Я уже загадал. Быть с тобой всегда. И я. Пусть у нас все будет хорошо. Давай посидим еще немного, пока не стемнело. Давай, мне хорошо рядом с тобой. Знаешь, иногда счастье — это просто быть вместе. Согласна? Пусть такие вечера будут всегда. Обещаю, что буду рядом каждый вечер. Спасибо, Дима, я тебя люблю. Я тоже тебя люблю, Оля.